Отличная альтернатива для тех, кто хочет камин, но по тем или иным причинам не может себе это позволить. Допустим, как у нас, ну, нет дымохода, но камин очень хочется. Достаточно безопасный вариант – это паровой камин. Вот так в нашем случае выглядит топка. Она не включена. Включаться он может вручную, либо с пульта. Вручную здесь пульт очень красивый, встроенный. Нажимаем, и нужно какое-то короткое время для того, чтобы сама топка внутри, она прогрелась у нас, туда заливается вода, поэтому подождем какое-то короткое время, и будет магия. Ну, собственно, вот так это и выглядит. Как я и говорила, это абсолютно безопасно. Я не ведьма, это пар. Ну и выключается это тоже очень легко. Нажимаем на кнопку, и все исчезло.